бурлаки наши. В общем, друзья, у нас очередное приключение начинается сегодня. Сегодня 19 февраля, завтра, по идее, мы стартуем, 20 февраля. Вот приехали два таких вездехода, Бурлак из Кургана к нам. В этой экспедиции у нас несколько задач будет. Вот одна из них — это тестирование коротковолновых раций, которые разрабатывает Николай Александрович Находкин. О, безопасная Арктика. Также повезем в северные поселки там груз полезный. Планируем проработать маршрут, для более удобный маршрут, чтобы доставлять там также грузы в дальнейшем, возможно, в поселки, в которые они доставляются очень тяжело. Тестирование резины, так что чувствую, нас ждет очень интересное приключение. Всем доброе утро. Наша экспедиция север рядом, якутскими тропами продолжается. Вот на таких вездеходах Бурлак движемся. Сегодня третий день, мы находимся в поселке Сибинкюль. Наконец-то добрались, я уже второй раз здесь. Замечательный поселок, красивые виды, вокруг горы. Вот там озеро Сибинкюль. Мы заночевали возле здания администрации. Сейчас позавтракаем и двинемся в путь. Так, вот тогда на Сурдах идем через Эндебал. До Эндебала 70, да? Чаще 70. Там навстречу едет с Чачамбала вахтовка. Сегодня в 7 утра выехала. Синяя такая. Там трасса. Чачамбал. С Эндебала или Чачамбал? С Чачамбал. Чачамбал Это еще 170 дальше. метров. Все, выезжаем с поселка. И там были. Сейчас у нас проводники показывают дорогу. Аэропорт. В аэропорт? Сейчас на взлетку выходим и взлетаем. Держим путь на Эндебал. Сколько там километров? 70. Это вот дальнобойщики туда зимой катаются. Я видел видео такие жесткие. Поднялись мы на перевал. Где-то около 1500 метров. Сейчас. По дороге в Эндебал. Тоже, конечно, своя прелесть наверху, в этих горах. Здесь уже ветрено становится, не так, как внизу.
так добывается питьевая вода. Здесь пресная речка, просто нашли спичный лед и топором сейчас его в бочечку наковыряем. Вообще это делается пешней, пешня у нас в этом. Пешни у вас нет, да, я так понял? Находимся на дороге, вокруг горы везде, со всех сторон. И вот очередной сеанс связи. 2 часа дня. Привет, Юра, что ты меня слышишь как? Я вас слышу 5-9. А вы где находитесь сейчас? 550 километров севернее города Якутска, река Аркачан. В окружении гор находимся. Протаптываем уже дорогу, да, по целине? Сюда, значит, уже никто не ездит. А там обрывчик. Это съезд был пологий. Едем по волчьему следу. Волчьими тропами. Куда у нас? В лес заведет сейчас? Давай за ним. Туда не надо. Нам надо туда. Да, очень необычная дорога. Просто вот сейчас вышли на лед. Не знаю, мне кажется, ну не кажется, в первый раз так вот еду. Мы, считай, едем по дикой местности. То есть здесь вообще никого не бывает. Это вот река, которая протекает по дикой Якутии, кроме животных. Ну, может быть, оленеводы сюда как-то попадают, на буранах ездят, не знаю. И такое чувство иногда волнительное, когда ты... Ну, по идее, лед толстый. Тут... Но в чем проблема? Что он за зиму, вода-то уходит, и он провисает лед. И может просто провалиться. И сейчас плюс потеплело резко, сейчас тепло, ну, сейчас до 30 около градусов. Это тоже создает разницу температуры, разницу давления. Вот из-за этого, из-за чего появляется наледи. Которые тоже, в принципе, есть мелкие, их спокойно бурлак проезжает, а есть же и поглубже, где можно провалиться. То есть я фотку видел, где бурлак проваливается задними колесами глубоко. Ну так, относительно. Хотя наши бурлаки плавающие. Вот поделился с вами своими эмоциями. А так вот просто волчьи тропы. Вот мы за ними прям, вот я представляю, что здесь вот волки дикие, северные, бегают по несколько человек там. Человек. По несколько особей. Вот в этих диких лесах охотятся. Прикоснуться хоть, мне кажется, это дерево не трогал ни один человек. И это, и это, и это тоже. Нагнули. То есть лед был просто. Лед и он пустой. провалился. Ну, метр, да, где-то. Полтора. Но вся кабина ушла туда. Сверху голубое лед. И это водичка такая с камешками. А вы в пещере, да? Этот Николай Александрович свои истории Раз. рассказывает. Это недалеко от этого места, где вот слияние рек будет. То есть мы в ту сторону едем, где это произошло? Да. О, Ну здесь еще мелко, да? Думал, что я показал. стойкий запах дыма стоит здесь. И его видно визуально даже. Средняя крестовина. Разбила у нас крестовину, да, перегрелась она. То есть самая нагруженная часть, получается, в данной ситуации была у нас. Вот. Ну и, естественно, самый слабый узел, он развалился. Поэтому, ну, естественно, всю эту информацию мы соберем, предоставим на производство в отдел конструкторов, будем перерабатывать, вероятнее всего, этот узел, так как он в данном, скажем так, пробеге выяснил, что он самый слабый. Для этого и едем. Да, да, собственно говоря, да. А флянец есть? Крестовина. Просто крестовина есть, да? Артем. Фонарь. Артем. Может, для сравнения у вас тоже посмотреть крестовину. Сейчас глянем, но я думаю, что из-за того, что мы идем за вами, у нас нагрузки как таковой нет. А мы стропим, получается, еще. Да, вы-то прям в нагрузку хорошо идете. Сейчас сравним, как у ребят
То есть здесь крестовина, если мы на нее наведем, то она будет порядка 30, 24, 30 градусов. А, ну это на рабочий, да? Да. То есть здесь, возможно, проблема была, то есть, скажем так, раз поломка у нас только на той машине, а с этой машиной все в порядке, возможно, проблема вообще в самой крестовине. Возможно, проблема в кардане. То есть, ну, этот вопрос надо решать, потому что, как говорится, одна поломка, это еще не значит... Это не статистика. Да, это не статистика, это не значит, что машина имеет конструктивные недостатки. Возможно, это, скажем так, проблема самого агрегата. Да, Изделия, брак, да, изделия. брак, изделия. Да. Ребят, в гостях тут мы давно не были. Как они устроились? А это вы приспособили сиденье такое? Это штатное, Это штатное? У вас тоже есть. Да? Можно так сделать было? Да. Вот они. Рома Якова сменил на бездорожье. Тоже с опытом на бурлаках. Яков может отдохнуть, да, тоже? Водитель со стороны МЧС, поэтому они тоже должны получать опыт в условиях экспедиции. Тем более ребята говорят, что они очень радуются, когда ездят на наших машинах. И потому что у них только в экспедициях самые длительные пробеги и по интересным местам. Да? Как у нас сейчас выглядит грузовой отсек? Ну, собственно, еще пока... Это у нас просто такой творческий бардак. Ну, понятно, да. Каждая запчасть, которая у нас, получается, пострадает на автомобилях, которые, допустим, находятся на испытаниях, бракуется и отправляется в отдел технического контроля, который уже дальше принимает решение, вообще, что причину, по какой причине. Возможно, отправляет в какие-то лаборатории на анализ, там, на химический состав, может быть, на металл. Сейчас мы такую практику ввели, что у нас все детали абсолютно, которые даже внутри производства, допустим, бракуются, они всегда через отдел техконтроля проходят. В том числе и эта деталь не исключение. Даже, допустим, на автомобиле, который уже у нас имеет серьезный пробег, там, 10 тысяч километров. Время 8 вечера, у нас сейчас и выход на связь у Юры, и ремонт, все одновременно. Это нормально, в принципе. Ты снимаешь, что ли? Ну и что? Ничего же, я же это, ничего. Предрассудительного. Все готово, 1,5 часа работаем. Ну? Как лучше нам за 20 минут? Да как машина-то не едет? Красавчики, мужики. Вот надо уметь в полевых Сергей условиях. Валерьевич, Мгм. Яков Михайлович, я пошел. Серега заодно решил починить нам этот фонарь. А это волчата? Да. Ага. Порядка 10 волков примерно тут. Что, Серега, красавчик, починил? Да? На пару? Да. Давай, Сереге, теперь можно будет светить в темноте. 22:20. Продолжаем путь. Следов столько разнообразных. Справа, наверное, река подходит. Соболи, лоси, волки. Все тут туда-сюда бегают. Направо поворачивай. А там слева что? Нет, там старенький. Это дорога, нет? Нет, русло еще. Нет, здесь обрыв. Нет, здесь нормально. Наверное, подальше, там положено. Сейчас назад немножко пройдемте, просмотрим там. Вдруг проскочили. Ладно, стойте пока там, за нами не надо, сейчас посмотрим.
поляну раскатали. В общем, не нашли мы сейчас в темноте. Там старый зимник, он, может быть, вообще сейчас не раскатанный и непонятно. Завтра по светлому дроном взлетим, посмотрим ориентиры куда и уже поедем. А сейчас будем отдыхать. Ну и вас поздравляю с завершением второго дня экспедиции. Раскладываемся. Ну, сегодня второй день. Мы же вчера выехали. Или позавчера? Позавчера. Да? У нас только одна ночевка. А, две ночевки в Себеньке лежит. О, третий день, оказывается, да? Вот поэтому я сплю сегодня вот здесь. Наказан, да. В общем, решил попробовать вот это место. Выпил чая. Так вот, тут у нас, как всегда, все уже места расположены. И мы открыли заднюю дверь, чтобы можно было спокойно пройти ночью в туалет. Это оказалось важным моментом, потому что первую ночь тут все было закрыто, и все терпели до утра. Все, всем спокойной ночи. Сегодня день был насыщенный. Мы починили крестовину. Мы искали Мы не починили крестовину. дорогу. А что Мы ее сделали? поменяли. Да? Да. Это не починка называется, да? Не Мы ремонт. починили кардан. Да. Починили кардан, поменяли крестовину. Вот. Так что все. Всем спокойной ночи. Тебе русскому надо еще учиться по-русски. Серафим меня обещал русскому языку научить. Все, спокойной ночи всем. Этот выпуск у нас завершен. Все, Николай Александрович, до завтра. Да. И вот так вот надо в конце.